Закончилась игра «Русские Витязи» и «Крылья Советов» 2-1. Сегодня хозяева победили. С нами капитан команды, автор забитой шайбы победной Гриша Храбский. Гриш, как тебе вообще матч? Напряженная игра была. Надо ошибки должна была быть. Но так получилось, что обе команды, получается, ошиблись. Мы там чуть не дотерпели, ошиблись. Перешла игра в овертайм. Равная игра в общем. Ты забил прекрасный гол. Вообще, просто какие эмоции ты испытал? Да, приятно всегда, конечно, забивать, но все равно, когда команда выигрывает, это намного важнее, чем личная статистика. Победа команды должна быть в первую очередь. Игра сегодня была очень эмоциональная, очень напряженная. Там аж треснула эта лампа, помнишь? То есть безголевая. Как ты по-особенному настраивался с ребятами? Конечно, мы настраивались, нам нужно было отмазываться, потому что, опять же, если возвращаться к прошлому матчу, к вчерашнему, так нельзя было играть. Надо было выигрывать дома при своих болельщиках. Спасибо им за поддержку, мы слышали их. И надеемся, теперь ваша победная серия начнется. Да, спасибо. Давай, спасибо за матч, это было круто. Дорогие друзья, и вот и подошел к концу домашний выезд «Русских Витязей» на Чеховском льду. 2-1, сегодня победа, сегодня есть, взяли. А дальше наши ребята полетят в Хабаровск. 8 часов на самолете они будут лететь. И 15 и 16 декабря вы увидите игры с амурскими тиграми. А с вами работал Вячеслав Хамидуллин. Всем удачи и до встречи. Пока.